давай, есть нахуй. Да уебывался. Молодец, блядь. Два таких нашлось. Он не дал ему, что ли? Но. Ебанутые оба нахуй. Придурки, сука. Он хотел туда пристроиться, что ли? Это, видишь, вот так нахуй и туда. А тот, блядь, оттуда пошел А он перестраиваться и не видел его нихуя. А сейчас кто виноват? Да хуй знает, кто виноват. И тот, и другой. Этот не посмотрел, этот хуй знает, что вытворял. Свидетели нужны, да? Да пошли они нахуй, они два дебила. Ну так-то ничего, зеркало только, да? Ну, дверь поцарапана. Зеркало? Ну, бочину зеркалом наверняка расхуярил. Заебись сейчас. Пробку создали на. Сейчас заводчане выйдут, хуям будут крыть нахуй. И так тут пиздец будет. Ну, дебилы, блядь, оба нахуй. Люди малину срут, да, блядь? Ну. Нет, там тоже, да, мы едем, бля, хуярит, как ну, подрезает, да? Но. Скользкий же, ебаный в рот. Так резко повернул, да? Блядь. Хуило, блядь. Тот туда, тот повернул, блядь. И нас надо так могут зацепить, да? Да вот именно что, блядь. У тебя регистратор работал?